час перед концом, и не жалеть о том, что делал где-то, вставать с постели задолго до света, распознавать по взгляду мудрецов, не приставать с наукой и советом, и научиться жить в конце концов. Так хочется, пока живешь на свете. И вспоминает дом с резным крыльцом, задуматься о детском ответа, не зреть на стариков и не глупцов, не делиться виду света, с гармонией палитры и листом, играть свободно словом духа, но никогда не враждой лицом, не брать нет, так хочет, пока вместе, так хочет, пока вместе.